Всем привет! Сегодня я расскажу, как сделать в программе Sony Vegas Pro голос робота. То есть у нас есть какой-то звук или какой-то голос, к примеру, вот такой. В современной жизни все вокруг стремительно движется вперед. И мы из него хотим сделать робота. Как это сделать, используя стандартные настройки Sony Vegas? Ну, давайте попробуем. Для начала переходим в эффекты аудиодорожки Track FX. Нажимаем, выбираем добавить, плагин Chain, вот, то есть добавить или удалить. Вот, и выбираем Pitch Shift. Нажимаем Add, то есть добавляем, нажимаем ОК. Вот у нас появилась Pitch Shift. Пользоваться мы будем этим ползунком. Но для начала мы выбираем галочку, ставим галочку на Preserve Duration. И выбираем пункт Fast Solo Instruments 7 Fast. То есть Solo Instruments 7 Fast. И теперь мы можем двигать этот ползунок либо вправо, либо влево. Я хочу голос понизить, то есть тон ниже сделать, поэтому я понижаю до -4. Получаем следующий результат. В современной жизни все вокруг стремительно движется вперед. Вот, получили такой результат. Теперь берем правой кнопкой мыши по аудиотреку и выбираем пункт Duplicate Track. Дублируем трек. Вот, получили следующее. В современной жизни все вокруг стремительно движется вперед. То есть изменений никаких. Для этого обратно переходим во вкладку FX и еще больше понижаем тон голоса. И получаем следующее. В современной жизни все вокруг стремительно движется вперед. Вот, то есть вы слышите, что стал уже голос больше похож на монстра и уже больше роботический такой. Вот. То есть вы можете играться, можете еще раз дублировать трек и получить, также изменить настройки. Вот, к примеру, например, немного поменьше, -2, например. И послушать. В современной жизни все вокруг стремительно движется вперед. Вот, то есть, в принципе, мы добились того, чего хотели. Теперь, для того, чтобы голос звучал еще более, как бы, механически, для этого нужно добавить какой-нибудь эхо или дилей, например. Ну, давайте так и сделаем. Заходим в Audio FX первой дорожки. Добавляем Express FX Delay. Нажимаем Add, нажимаем ОК. Вот. И здесь нам важны вот эти два ползунка. То есть Delay мы выставляем примерно где-то на 46,9, а Decay примерно на 35-32, примерно вот так. И получаем следующее. В современной жизни все вокруг стремительно движется вперед. То есть слабо слышно. Давайте попробуем еще больше сделать дилей. Примерно вот так. Чтобы было слышно точно. В современной жизни все вокруг стремительно движется вперед. Вот. У нас теперь заметно слабое такое эхо, то есть эффект delay это называется. Вот, можете играться с этими настройками. Ну вот, в принципе, все. Получилось что-то типа монстра, такого вот монстр-робот, что-то примерно похожее. Вот, в принципе, и все, что касается такого эффекта. В следующих выпусках я попробую сделать еще какие-нибудь уроки по звуку в Sony Vegas. Вот, это был такой, можно сказать, вводный урок, то есть, можно сказать, поиграться так. Кому интересно что-нибудь подчеркните для себя, может у вас появятся какие-то новые идеи. Вот, ну вот, в принципе, и все. Если вам понравилось это видео, подписывайтесь на мой канал, ставьте палец вверх и ждите новых уроков. Всем пока!